Народное средство от кашля, от бронхита, от всяких болезней легких. Мой дед в свое время так вылечил хронический бронхит. Значит, берете любую бутылку, наливаете в бутылку воды примерно 5-6 сантиметров по высоте. Берете трубочку, дышите через нос, делаете вдох и выдыхаете резко через рот. Таким образом, чтобы вода брызгала из бутылки, то есть достаточно сильно выдыхаете. Повторяете это упражнение где-то 2 минуты делаете, да, за счет улучшения дыхательных мышц работы, соответственно, и кровоток восстанавливается к легким, и кислорода увеличивается, да, и вы избавляетесь от этих болезней или делаете профилактику. Пробуйте.